есть вот сейчас вот окна закрыты все. То есть свист слышно при закрытых окнах. Ну как бы вот он. То есть он вот появляется. То есть наоборот. Получается на холостых или на паркинге. Похоже, свист тоже появляется, но при высоких оборотах. Так что так, потому что турбина нагрузки не дает. То есть если мы, грубо говоря, там также будем давать все типа нормально, но вот свыше 3000 на холостых бывает, что-то подсвистнет.